Друзья, у нас сегодня необычный проект, это 1250 GS Adventure, который будет преображаться в полный Total Black. И главная изюминка здесь будет не только установка компонентов от Lone Rider и вообще максимального фарша, который только возможен, но и полная перекраска в черный всего, включая подрамник. Поехали. Получили мы конец деталей из окраски. Это у нас клапанные крышки, передний рычаг подвески и, собственно, рама. Теперь, почему мы все это дело разобрали до такого состояния? То есть был целый гусь, а сейчас у нас тут одни запчасти. Значит, смотрите, ребят, во-первых, чтобы покрасить крышки, по-любому нужно их демонтировать, да, на моторе это никто не делает. Передний рычаг также требует полного разбора мотоцикла, потому что нужно отсюда выпрессовывать ось. И передний рычаг, он сильно заметен, когда в неокрашенном состоянии. То есть задача была сделать полный Total Black, рычаг обязательно под покраску. Соответственно, мотоцикл весь разбираем. Ну и самое главное, это рама. Рама, кстати, она не такая уж и тяжелая у гуся, если брать 1250. Рама изначально была светло-серого цвета. Задача была сделать полностью все черным. Соответственно, рама уехала в порошок на перекраску. Теперь она полностью черная. И будем сейчас приступать к сборке. Из особенностей сборки и разборки это у нас то, что на двигатель надевается рама, а не наоборот. То есть мотор мы вывешиваем на домкратах, дальше рама у нас встает на мотор, все это скручивается, и уже к раме потом мы прикручиваем передний рычаг, переднюю подвеску и задний маятник, соответственно, с задним колесом. Все это дело потом также на домкратах подпирается. В общем, все идет от двигателя на мотор, рама и дальше уже подвеска. Чтобы ничего не перепутать, естественно, логичный вопрос, как мы так разобрали, здесь же куча болтов, можно все попутать. Ну, во-первых, у нас несколько вариантов, как, так сказать, зарезервировать, да, такие нестандартные случаи. Все фотографируется, все записывается и все раскладывается по сортам. К примеру, болтики от одного узла, от одного агрегата, просто наши механики вот в такой элементарный кондуктор раскладывают, и все подписано, от какого узла или от какого блока это все будет, весь этот крепеж. Значит, крепеж у нас, кстати, тоже будет окрашиваться специальной термостойкой и устойчивой к стиранию краской, чтобы все это было в одной стилистике. Вот. И также, вот, пожалуйста, по контейнерам все разложено поблочно. То есть конкретный узел или какой-то конкретный агрегат мотоцикла складывается в свой ящик, в свой контейнер и отправляется на склад. Все, таким образом у нас ничего не растеряется, это не валяется где-то в углу или там россыпью в каком-то мешке, потом эти болты собирать. Нет, все разложено по сортам через кондуктор и сфотографировано перед разборкой. Поэтому ничего никуда не потеряется. Все, наконец, спустя 1,5 месяца мотоцикл у нас полностью готов. Вообще-то, таким он должен быть, сходя с завода BMW, но BMW-шники экономят, естественно, и куча деталей делается в максимально простом исполнении. Соответственно, у нас все стало абсолютно черным, как и предполагается в версии Triple Black.
Ну, мы его не зря назвали Total Black, и здесь даже есть эта надпись, потому что, наконец-то, все детали у нас обрели правильный цвет. Не черным у нас остались только два элемента. Это передний и задний амортизатор с пружинами и спицы. Хотя спицы в других проектах мы тоже красим. Но клиент захотел оставить их именно в цвете, в оригинальном цвете нержавейки. Поэтому оставляем их так, как есть. Почему настолько усложняется процесс выполнения таких проектов? Вообще наша изначальная идея — это полностью сохранить функциональность мотоцикла. Ну, JS предполагает некое агрессивное использование, может быть, не такое там, как на настоящих оффроуд агрегатах, но тем не менее, это мотоцикл для путешествий, это мотоцикл с возможностью съезда с асфальта и так далее, и так далее. Поэтому эксплуатация предполагается в достаточно серьезных условиях. Соответственно, все элементы, которые мы дорабатываем, которые мы переделываем, они должны отвечать тем же требованиям, как и при полностью заводском мотоцикле, в его изначальном состоянии, сошедшем с конвейера. Соответственно, чтобы нам все это сделать, мы должны это делать полностью по технологии, которая применяется на заводе. То есть порошковая окраска, надировка и так далее, и так далее. Для этого нам нужно все эти детали полностью разобрать. То есть располовинить мотоцикл, разобрать его на те части, чтобы можно было их полностью поокрасить. Потому что, как нам часто приходится видеть на похожих проектах, зачастую для придания внешнего вида все решается достаточно просто. Берется виниловая пленка, где-то что-то заклеивается, куда рука подлезла, где-то из баллончика подкрасилась, обратно собралась. Ну, с 10 метров незаметно, и ладно. Главное, чтобы в потоке ты выделялся. У нас немножко другая философия, поэтому все будет у нас по-другому и получается по-другому. Частый вопрос бывает от вас: правильно ли все собрано? Не упустили ли вы что-то при сборке? Друзья, сразу скажу, что обратная сборка, она осуществляется полностью по фирменному сервис-мануалу BMW. То есть с соблюдением всех моментов затяжки, полностью по технологии. И мотоцикл, по сути своей, ничем не отличается, кроме внешнего вида, от изначально сошедшей с конвейера новой модели. Поэтому, если вы заказываете такой комплект до оснащения, считайте, что вы заказали его с конвейера BMW. Разницы не будет никакой в качестве. Дабы немного погрузить вас в степень замороченности с этим проектом, хочу сказать, что, к примеру, вот эти полосы на баке, это, естественно, забронированный сверху полиуретановой пленкой бак. Вот в этих полосах вы не найдете стыка, потому что эта часть пленки и вот эта часть пленки, они наклеены стык в стык. То есть здесь нет практически зазора и нет ступеньки. То есть таким образом при езде вы штанинами не поддерете, не подденете пленку, как это может быть при наклейке классической, когда клеится внахлёст один слой пленки на другой. То есть здесь наш мастер проявил просто высочайшие скиллы и сделал это в стык. Ну и всякие заморочки, например, перешитое сиденье. Возможно, это сделать также с изменением анатомии, но на 1250 вполне себе хорошая анатомия заводская, поэтому мы просто перешиваем, она становится чуть-чуть жестче, но за счет вот этого рисунка и чуть-чуть более жесткого профиля сидеть становится комфортнее. Переходим к следующему разделу, о гаджетах, нашему любимому разделу. Дополнительный свет Lone Rider. Уже проверенное решение, более года мы их устанавливаем. Самый технологичный свет, который существует сейчас на моторынке. Почему технологичный? Потому что в нем куча режимов. Работает он исключительно через CAN-контроллер, много раз рассказывали. Может менять пучок света в зависимости от скорости, от режима езды и так далее. В общем, на сегодня это самое яркое, самое мощное и самое функциональное изделие в прекрасном дизайне. Я считаю, что вот эти вот колечки, они, кстати, меняют цвет с оранжевого на белый, можно запрограммировать. И под любой стиль мотоцикла подойдут, они идеально вписываются в любой дизайн мотоцикла. Даже на Harley-Davidson CVO Street Glide прекрасно встают. Значит, дальше, защита фары, понятно. От того же Lone Rider, так же как кофр центральный. Кстати, боковые кофры мы не установили, но они тоже к этому мотоциклу придаются нами в комплекте. То есть мы полностью сделали весь стиль, включая багажную систему. Боковые кофры, они лежат сейчас на складе, и клиент будет забирать, соответственно, мы их наденем перед выдачей. Боковые кофры — проверенное решение, полужесткие кофры от Lone Rider. Безопасно можно уронить где-то на бездорье мотоцикл на бок, при этом с кофром ничего не будет, он просто немножко сложится, сыграет, и все, подняли мотик, поехали дальше. Короче, все вы это знаете, я надеюсь, кто не знает, заходите в профиль, там все эти ролики есть, ребят. Не спрашивайте, где, что, как, просто в профиль зайдите. Мотоцикл для путешествий, нам надо как-то быть в курсе событий, где мы находимся. За навигацию у нас отвечает CarPlay Qidzy, самая последняя версия 6-я.
с встроенным регистратором, 2 камеры, передняя, задняя, пишет одновременно 60 кадров в секунду. То есть мы полностью еще и обстановку вокруг себя записываем. CarPlay Chidget чем хорош, что он может воспроизводить с вашего мобильника любые карты на своем экране. Guru Maps, Яндекс.Карты, Google карты, все что угодно. Все воспроизводится здесь, соответственно, с пробками. Все как у вас в автомобиле. Если у вас есть CarPlay, все то же самое. В чем еще одна классная фишка CarPlay Chidget, которая, в принципе, ничем не заменить. Ну, скажем так, уникальная функция. У нас есть определенный ряд клиентов, которые ездят прям по совсем серьезным местам, по очень жарким странам, скажем так. К примеру, Турция летом, вы представляете, что это очень жарко, это 40 в тени, может быть, легко. Так вот, закрепленный телефон на руле в таких условиях с включенной навигацией, он через 10-15 минут переходит в аварийный режим и выключается. Он говорит: я перегрелся, я не могу на такой жаре функционировать с навигацией включенной, с включенным экраном, я просто перегреваюсь. Так вот, Chidget, ей абсолютно без разницы, в каких вы условиях находитесь, до плюс 60 в тени она гарантированно работает. То есть у вас мобила в кармане, в сохранности лежит, а CarPlay пашет у вас на ярком солнце, без проблем отображая навигацию, делает ту задачу, которую он должен делать, то есть довести вас на нужную точку, на конечную точку маршрута. Поэтому, ребят, это не столько как какой-то гаджет для развлечений, сколько в определенных ситуациях, в серьезных, это вполне себе рабочая штука. Дальше у нас остается мобила. Как вы видите, вот этот замечательный чехол — это что-то необычное. Вот с таким вот замком. Новейшая вещь, которую мы недавно привезли, это Peak Design. Системы для крепления телефонов на мотоциклетные рули и не только рули. Как это работает? Вот так просто защелкивается. Я сейчас ничего не сделал, она сама примагнитилась. Это комбинированная магнитно-механическая защелка. И вот в таком стильном корпусе размещается и виброизолятор, и само крепление. Все это из алюминия, фрезерованное, никакого пластика, ничего этого нету. Все очень надежное. И вдобавок, ребят, беспроводная зарядка стандарта QI2. Это самый быстрый протокол беспроводной зарядки на сегодняшний день. Это значит что? Что мобила даже с включенной навигацией и включенным экраном на максимальную яркость не будет у вас разряжаться при езде в яркую солнечную погоду. Как обычно это происходит со стандартными мотозарядками беспроводными, когда у вас на максимальной яркости телефон все-таки потихоньку разряжается. Здесь из-за того, что быстрая беспроводная зарядка, этого не будет происходить. Ну и помимо всего прочего, у Peak Design огромное количество крепежей для автомобиля, для офиса, настольных подставок, настенных креплений и так далее. То есть целая экосистема. Сняли с мотоцикла и используйте где-либо еще. То есть чехол вполне гражданский, их огромная разновидность по цвету, по фактуре. Кожа, вот такая вот нейлоновая ткань, разные цвета. Короче, под любой стилек можно подобрать. Тема. Хочу сказать, я даже себе взял комплект, не скрою. Это реально самое классное, что есть. Я прям акцентирую на этом внимание. Зайдите в каталог, посмотрите. Очень приятные и цены, и сам продукт. Так, по гаджетам все. Багаж рассказал. Все черное. По нему сигнал, естественно, стоит. Сейчас не буду дудеть. Я думаю, что вы и так знаете, что это все очень громко. 120 дБ. Можно сделать включение пневмосигнала одновременно с морганием дальним. Очень классная вещь. Поморгал, сразу пневмосигнал включился. Или наоборот, посигналил, включается моргание дальним. Очень удобно. Но лучше, конечно, этими спецэффектами не злоупотреблять. О чем вам еще рассказать? Вроде все. Если я о чем-то не рассказал, и вам что-то еще интересно осталось, вы что-то здесь заметили такое, о чем я не сказал, или вы в прошлых роликах не видели, не стесняйтесь, в комменты пишите, обсудим, подскажем, или ссылочку какую-нибудь дадим, где все это более подробно посмотреть. Про определенного типа комментарии и немножко про аналогии. Иногда приходится видеть смешные комментарии от неких людей, которые говорят, что этот мотоцикл должен ездить по бездорожью, он хоть раз видел грязь, он хоть раз и видел оффроуд и так далее. Ну, обычно мы даже не вступаем в полемику с такими людьми, потому что, как правило, они зачастую даже мотоцикла не имеют. Те, кто, может быть, и имеют, то они хотя бы мечтают о таком мотике, и эти грезы и мечты у них где-то там высоко витают, и, конечно, они пишут такие всякие едкие комментарии под нашими публикациями. Я хочу сказать вот о чем. Много ли вы, господа, видели, может быть, Land Cruiser в 200-х, 300-х, или, может быть, G63 AMG, ездящих по настоящему внедорожью? Вот я, честно говоря, не видел. Люди просто радуются жизни и катаются в свое удовольствие на своих черных геликах и на своих черных крузаках, стирая асфальт
в мегаполисах и наслаждаясь жизнью. И я вам того же желаю. Радуйтесь, наслаждайтесь, смотрите, какие красивые мотоциклы можно сделать, и есть к чему стремиться. Мечтать не вредно, вредно не мечтать. Поэтому такие черные мотики, они всегда будут в почете и всегда будут пользоваться спросом. И я рад за тех людей, которые могут себе позволить такое сделать и быть заметными в потоке, ребят. И это прекрасно.